Ну, мы тогда можем, да, тогда спросите у Яки, наверное, заодно, так сказать, испанский, как это все звучит. Мы, наверное, начнем с его книги, и, может быть, вот как он видит, какую такую микропрезентацию, может быть, какие-то основные проблемы, которые он поднимает в этой книге, вот для, в том числе для русскоязычной аудитории. Jackie, ¿cómo te va? Soy Paulina, voy a ser tu intérprete en el webinario que vamos a hacer próximamente y de momento quisiéramos empezar con tu libro y preguntarte si podrías hacer, por ejemplo, una pequeña presentación del libro, enumerar algunos problemas que vas describiendo en tu libro y probablemente contar qué interés estimas que tenga el público ruso en tu libro. Ah, por supuesto, gracias. ¿Tu nombre se pronuncia Polina? Sí, Paulina. Polina, gracias. Mucho gusto, Polina. Un gusto también. El libro se titula Filosofía existencial para terapeutas y uno que otro curioso. Моя книга называется «Экзистенциальная психология». Perdón, ¿cómo has dicho? Filosofía existencial para terapeutas para y uno que terapeutas. otro curioso. Значит, экзистенциальная философия для терапевтов и для любознательных людей. El libro, de hecho, son mis apuntes de un curso que ofrezco desde hace 23 años en este tema. Эта книга основана на моих заметках, которые я сделал, пока готовил курс. Этот курс я веду уже 23 года. Курс по тематике, которой посвящена моя книга. Realicé mis apuntes y tenía mis apuntes en 2 cuadernos de 150 páginas cada uno. Свои заметки я делал в течение работы, и они у меня хранятся в 2 тетрадях толстых по 150 страниц. Y dentro de los cuadernos incluía algunas fichas de trabajo con las preguntas que me hacían mis alumnos para irle agregando más notas. Внутри этих 150 страниц я прикреплял также различные карточки, которые делал в процессе работы, а в карточках записывал вопросы. Эти вопросы мне задавали мои ученики касательно тех тем, которым были посвящены занятия. Con el tiempo, los alumnos me hacían más preguntas y a veces preguntas sobre las preguntas. Со временем вопросов от учеников было все больше, и дошло до того, что мне задавали вопросы касательно тех вопросов, которые задавали прежние ученики. Y entonces empecé a escribir incluso en post-its, estas pequeñas notitas que se pegan. Я даже начал вокруг себя все обклеивать такими стикерами, знаете, с этими вопросами. Y entonces los cuadernos empezaron a ser muy gordos de tantas notas que habían en todas las páginas. И мои тетради с первоначальными заметками стали очень стремительно толстеть, потому что страниц в них набиралось все больше и больше. En una ocasión, dando clase, se me cayeron los cuadernos y todas las notas salieron volando. И однажды во время занятий мои тетради упали, и все мои записки, все карточки, все заметки разлетелись в разные стороны. Fue un lío reorganizarlos, tardé más de 3 horas en reorganizarlos. Чтобы привести в порядок этот хаос, который я сам создал, мне пришлось потратить 3 часа на то, чтобы заново собрать все это, как было. Entonces me decidí a pasarlos en limpio, a pasarlos en computadora. И тогда я принял решение переписать все это начисто уже на компьютере. Y entonces al pasarlo a computadora me percaté que eran más de 250 páginas. В этот момент я понял, что у меня накопилось более 250 страниц. Y entonces lo ofrecí a una editorial para que si le interesaba publicarlo, y le interesó, y ese es mi primer libro. Тогда я решил предложить этот проект издательству. Издательству мой проект показался интересным, и теперь вышла моя первая книга. Es un libro muy noble para mí, porque como son los apuntes del curso, se ha convertido en un libro de texto, un libro que se lleva en los cursos aquí en México. Для меня это очень почетное занятие, потому что изначально эта книга даже не задумывалась как книга, а задумывалась как
заметки для учебного курса, который я преподаю здесь, в Мексике. Hay varias escuelas de terapia gestalt, de logoterapia o de terapia existencial que llevan mi libro como el libro que todos tienen que leer obligatoriamente. Сейчас у нас есть несколько курсов по гештальт-терапии, по экзистенциальной терапии, и на этих курсах мою книгу используют как такой учебник, как учебное пособие. Ujú. Porque el libro como tal intenta cubrir los aspectos básicos de lo que la filosofía existencial puede ofrecer a los terapeutas. Это происходит потому, что моя книга в себе собрала основные аспекты экзистенциальной философии, которые могут помочь психотерапевту. Inicialmente mi intención era poderlo ofrecer a cualquier tipo de terapeutas, no solo a los existenciales. Изначально я хотел, чтобы моя книга была полезна терапевтам в любом направлении, не только в экзистенциальном. Bajo la idea de que cualquier tipo de terapeuta se puede beneficiar del pensamiento existencial. Потому что я полагаю, что всякий терапевт может получить что-то полезное из экзистенциальной философии. Sin embargo, evidentemente son los logoterapeutas, humanistas y existencialistas los que más se han sentido interesados en el libro. Disculpa, has dicho primero la primera categoría de terapeutas que has nombrado. Son los logoterapeutas. Logoterapeutas. Logoterapia. Logotherapy. Sí, sí. Y has dicho humanistas y el tercer grupo eran Existencialistas. existencialistas, por supuesto. Но в данный момент я выделяю 3 группы терапевтов, которым моя книга может помочь. Здесь я прошу вашего, наверное, совета, потому что могу ошибиться. Уже я Полина говорю, не от его имени. Он назвал 3 группы. Это, во-первых, экзистенциальная терапия, логотерапия и гуманисты. Правильно ли я назвала? Да, гуманистическая психотерапия. Гуманистическая психотерапия. С вами потом на 5 минут сидим и все термины разберем. Да, это было бы очень здорово, спасибо. Sí, perfecto, gracias. Ajá. En el libro lo que intento es explicitar para terapeutas principalmente las ideas de los filósofos existenciales más conocidos. В этой книге моя основная задача — разъяснить терапевтам основные идеи экзистенциальных философов. Entonces tomo cada uno de los pensadores, describo un poco de su vida, un poco de su pensamiento. Я рассматриваю поочередно каждого из мыслителей и выделяю как бы 2 категории размышлений. Я анализирую его жизнь и его идеи. Hacia el final le añadí otros pensadores que no son precisamente existenciales. К концу книги я добавил также персонажей, которые не принадлежат категории экзистенциальных мыслителей. Pero que a mí me parecían que enriquecían o podían enriquecer un enfoque terapéutico. Но мне показалось, что эти мыслители могут обогатить мою книгу, добавить к ней нечто также полезное. Y también me di cuenta que como son apuntes para dar un curso, están llenos de ejemplos de la vida cotidiana. Также я заметил, поскольку изначально эта книга представляла собой заметки для учебных занятий, в моих заметках было очень много примеров из реальной жизни. Y eso ha sido quizá la gran ventaja del libro, que ha resultado muy accesible y de fácil lectura. И, на мой взгляд, это большое преимущество для моего труда, потому что это делает мою книгу достаточно простой, когда читатель берет ее в руки и начинает с ней знакомиться. Justo porque mi interés era hacer un curso para que la gente pudiera entenderlo fácilmente. Моя основная задача была подготовить курс таким образом, чтобы у моих слушателей не было никаких сложностей с пониманием материала. Eso es lo que la gran mayoría de mis lectores me agradecen, que sienten el libro fácil de leer. И поэтому я получаю очень много приятных отзывов от читателей, меня благодарят за то, насколько просто все изложено в книге.
porque como ustedes saben, los filósofos existencialistas no son muy conocidos porque sean fáciles de leer. Вы наверняка со мной согласитесь, экзистенциальных философов знают вовсе не как авторов очень простых для понимания и для прочтения. La gran mayoría de la gente que se introduce en la lectura del existencialismo sale o confundida o deprimida o ambas. И когда читатель берет в руки какой-то труд экзистенциального философа, то на выходе читатель либо пребывает в растерянности и смущении, либо он совершенно погружается в депрессию, либо оба этих состояния одновременно. Ujú. Entonces, creo que la ventaja del libro es que deja ver que el existencialismo es mucho más que vestirse de negro y tomar cafés en París. И, на мой взгляд, основное преимущество моей книги в том, что она показывает читателю, что экзистенциализм — это не просто надеть на себя черную одежду, сесть где-нибудь в Париже в кафе и пить кофе с серьезным видом. Ujú. Que tiene algo que ofrecernos para nuestra vida. И экзистенциализм может кое-что предложить нам для нашей жизни. Y en ese sentido puede ofrecer algo a la psicoterapia. А значит, и психотерапии тоже он может предложить кое-что полезное. Por eso es que le añadí el subtítulo y uno que otro curioso. El libro es Filosofía para ser terapeuta, Filosofía existencial para terapeutas y uno que otro curioso. Именно по этой причине я добавил в название книги вот эту строчку и для любых любознательных людей, потому что не только терапевтам адресована моя книга, но и любому человеку, кто заинтересуется этой темой. En la esperanza de que no solo pudiera ofrecer ideas a los terapeutas, que era mi público principal, sino también a cualquier persona. Я очень надеялся на то, что к моей основной аудитории, которую составляют терапевты, добавятся также и люди не из этой профессии. Resulta que en la comunidad de la terapia Gestalt en México, И оказалось, что среди гештальт-терапевтов в Мексике el libro ha sido todo un éxito. моя книга получила невиданный успех. Yo me entrené originalmente en terapia Gestalt y todavía hoy en día doy clases en algunos institutos de terapia Gestalt. Я изначально по образованию гештальт-терапевт, и до сих пор время от времени я преподаю гештальт-терапию в некоторых учебных заведениях. Ujú. Y hay un hombre que quizá ustedes hayan oído hablar de él o conozcan, que se llama Jean-Marie Robin. Есть один человек, вы наверняка о нем знаете, Жан-Мари Робин. Y Jean-Marie Robin leyó mi libro y lo tradujo al francés. Он прочитал мою книгу и перевел ее на французский. Ujú. Y ha tenido también mucho éxito en la comunidad de terapeutas gestálticos y existenciales en Francia. И благодаря его переводу во Франции моя книга также стала очень популярна, как среди гештальт-терапевтов, так и среди экзистенциальных. Ujú. Aunque la comunidad de terapeutas existenciales en Francia es muy pequeñita. Хотя сообщество экзистенциальных терапевтов во Франции очень маленькое. Ujú. Pero Jean-Marie Robin tiene muchos grupos de entrenamiento en Rusia y en Ucrania. Но у Жан-Мари Рубина очень большая группа студентов, которых он тренирует, учеников в России и в Украине. Ujú. Y entonces a estos grupos les comentó de mi libro. Y entonces por eso es que ellos buscaron la posibilidad de traducirlo al ruso. Он рассказал им о моей книге, и именно поэтому с российской стороны возникло предложение перевести ее на русский язык. Justo porque es un libro que intenta cubrir las bases del pensamiento existencial para los terapeutas. Именно потому, что моя книга сосредоточена на самых азах, на основах экзистенциальной мысли, применительно для терапевтов. Por último, cada uno de los pensadores, al final, intento incluir una lista. En cada uno de los pensadores, una lista de aspectos
lo más importante para la terapia. И в конце хочу сказать следующее. Для каждого из мыслителей в моей книге я составил своеобразный перечень основных пунктов, которые можно применять для терапии. Entonces, incluso si a la persona le da flojera leer todo el libro, И это я сделала для того, чтобы, например, если читатель, которому не очень хочется читать всю книгу целиком, puede por lo menos leer la lista al final de cada autor con los aspectos que puede aplicar de ese autor a la terapia. он может просто открыть в конце этот список и оттуда вычленить все самое основное, что можно применить для терапии. Ujú. Que era mucho de lo que a mis alumnos les gustaba en el curso, que yo al final de cada autor diera una lista de aspectos. Я заметил, что моим ученикам на курсе эта своеобразная практика очень нравилась. Они очень любили читать подобные списки, выжимку из каждого автора. И поэтому я решил включить это в книгу. Ujú. Eso es lo que puedo comentarles del libro. No sé si les gustaría saber algo más en particular. Вот что касается книги в целом, если есть что-то более детальное, что вам было бы интересно, я готов рассказать. Коллеги, Влад, может быть, есть какие-то вопросы? У меня тоже есть, но может быть, что как-то так. Если вы участвуете. Только включите микрофон. Sergio les está pidiendo a los colegas que si alguien quiere también hacer preguntas, que lo hagan prendiendo el micrófono. По книге как раз достаточно так рассказано, да. У меня вопрос там не совсем по книге, а по контекстам. Вот я услышал про интерес там, логотерапевтов, гештальт-терапевтов в книге. И мне интересно, а как, ну, есть ли сведения, как воспринимало аналитическое сообщество выход этой книги? Было ли что-то такое? No es la pregunta, más bien con respecto a la presentación. Has mencionado que había un interés de parte de logoterapeutas, de los terapeutas Gestalt hacia tu libro. ¿Cómo tomó la comunidad analítica la salida del libro? Si había algún comentario de parte de ellos. Solamente una pregunta. ¿Por la comunidad analítica se refiere a la comunidad psicoanalítica? ¿Freudiana? Аналитическое сообщество, вы имеете в виду психоаналитиков, правильно? Sí. Sí. Tengo la ventaja de que me formé en psicología en una universidad llena de psicoanalistas. Мне очень повезло, потому что я получал высшее образование как психолог в университете, где было очень много психоаналитиков. Eso me permite a día de hoy tener muy buenos amigos psicoanalistas. Поэтому сейчас у меня очень много добрых друзей из этого сообщества. Entonces, en la comunidad psicoanalítica en general, se ha visto el libro con buenos ojos. Поэтому в целом аналитическое сообщество к моей книге отнеслось благожелательно. Aunque lo perciben un tanto superficial. Хотя я должен заметить, что относятся они к моему труду как несколько к поверхностному. Porque sienten que le hace falta poner más énfasis en la experiencia inconsciente. Потому что, на их взгляд, в моей книге не хватает аспекта, больше который касается подсознательного, то есть сделать упор больше на работу подсознания. Y yo les explico que para la perspectiva existencial, lo más importante es la manera como funciona la conciencia, no tanto la inconsciencia. Но я в ответ на это замечание всегда говорю, что для экзистенциальной философии основным является работа нашего сознания, а бессознательное здесь играет гораздо менее важную роль. Pero ellos, en su manera de pensar y en su paradigma, le dan más énfasis a tratar de entender el inconsciente.
Но они со своей стороны делают больше упор на попытку понять работу бессознательного. Entonces, aunque valoran mi texto, sienten que mi texto se queda en la superficie de la conciencia y no profundiza en la inconsciencia. И хотя к моей книге они отнеслись с большой симпатией, на их взгляд, это довольно поверхностная работа, которую можно довести до ума, по их мнению, добавив к ней аспект бессознательного. Yo juego con ellos y les digo que es que ellos están demasiado interesados en las ciencias oscuras. Я обычно над ними подшучиваю, говорю им, что это потому, что их интересуют всякие темные науки, оккультные, поэтому они так меня критикуют. Porque están demasiado interesados en estudiar algo que nunca sabemos realmente qué es, ni nunca sabemos realmente de qué se trata. Потому что их интересуют вещи, о которых мы не имеем полного какого-то представления, мы даже не знаем иной раз, о чем мы говорим. Y que sin embargo la perspectiva existencial nos da herramientas para trabajar directamente con la experiencia de la gente. И тем не менее, если мы подходим к вопросам с точки зрения экзистенциальной философии, это дает нам механизм работать напрямую с опытом людей. Y déjenme contarles un secreto. И позвольте, я вам сейчас расскажу один секрет. También conozco a algunos de sus pacientes. А еще я знаком с некоторыми из ваших пациентов. Y sus pacientes me han contado que a partir de que ellos han leído el libro, han tenido una transformación en su manera de trabajar. И они мне сказали, что после того, как они прочитали мою книгу, в их способе работы, в их форме работы произошла самая настоящая трансформация. Y en la experiencia de los pacientes se ha convertido en un estilo de trabajo más profundo y más cercano a su experiencia. Их опыт их пациентов стал такой своеобразной базой для нового образа работы, для нового подхода к клиентам. Porque eso es algo que tiene la perspectiva existencial. Nos habla directamente a nosotros, nos habla al corazón. Это то особое, что отличает экзистенциальную философию, она говорит с нами напрямую, от сердца к сердцу. Entonces, aunque los analistas lo consideran más superficial, И хотя аналитическое сообщество относится к моей книге по большей части как к поверхностной, son sus mismos pacientes quienes lo consideran más profundo. их же пациенты относятся к моему труду как к более глубокому. Я прошу прощения, я там немножечко оговорилась, он имел в виду, разумеется, пациентов, психоаналитиков. Entonces, constantemente con la comunidad psicoanalítica, que son mis amigos, con mis conocidos, И хотя у меня есть друзья в аналитическом сообществе, con los psicoanalistas que son mis amigos, tengo discusiones amistosas, ¿no?, en torno a este asunto de la profundidad o superficialidad. мы с ними все равно по-дружески по временам спорим о том, насколько поверхностна моя точка зрения и насколько глубока их точка зрения. La ventaja es que la comunidad psicoanalítica en México, me imagino que es posible que también en Rusia, pero la comunidad psicoanalítica en México es muy dura y muy crítica con lo que no tiene un buen fundamento teórico. Но у меня, опять же, есть еще одно преимущество. Я не знаю, насколько похожая ситуация в России, но в Мексике представители аналитического сообщества довольно критично относятся к тому, под чем не видят достаточной теоретической базы. Suelen ser incluso ácidos en sus críticas, podría decir hasta agresivos en sus críticas. Порой эта критика бывает довольно колкой и даже агрессивной. Sin embargo, hay algo en que mi libro fue el resultado de muchos años de estudio que no le critican una falta de fundamento.
Но кое в чем моя книга, опять же, имеет ряд преимуществ. То есть упрекнуть меня в отсутствии теоретической базы никто не может. Это просто невозможно. Y esa ha sido una ventaja para mí dentro de la comunidad psicoanalítica, que me respetan y entonces sus críticas no son demasiado agresivas. Это позволило мне заручиться в некотором смысле уважением со стороны аналитического сообщества и избежать критики в том, что якобы недостаточно теоретических оснований у моего труда. Quizá porque son mis amigos, pero tengo la fortuna de poder tener un buen diálogo con la comunidad analítica. Может быть, отчасти это связано с личными симпатиями, потому что у меня много друзей, но, тем не менее, я считаю, что мне крупно повезло иметь такое преимущество в работе. No ocurre así con mis colegas gestálticos, a quienes tienen una fuerte pelea con los psicoanalistas. К сожалению, такого же не происходит у моих коллег по гештальт-терапии, потому что у них стычки с представителями аналитического сообщества очень сильные, очень напряженные. Espero haber cubierto la pregunta. Надеюсь, я ответила на ваш вопрос. Ну, а может быть, вот в продолжении, мы очень плохо знаем психотерапию за пределами Европы и Соединенных Штатов. А вы можете сказать, а что вот в Мексике? Ну вот вы упомянули аналитиков, гештальтистов там. А если у вас такой вот бум когнитивно-поведенческого направления, как вот сейчас у нас, вообще какие психотерапевты существуют в такой большой стране? Es que aquí en Rusia mejor conocemos la situación en psicoterapia en Europa y en los Estados Unidos. ¿Podría un poco comentar cómo está la situación en México? ¿Qué terapeutas hay? ¿Existe un boom de la terapia cognitiva o sí de Sí, los cognitivo-conductuales. sí son? Claro, con mucho gusto. En Latinoamérica en general, solo hay un país donde la psicoterapia ha sido muy bien recibida por la sociedad. Во всей Латинской Америке есть только одна страна, где общество приняло психотерапию, скажем так, с распростертыми объятиями. Que es en Argentina. Это Аргентина. Los argentinos bromeamos en Latinoamérica que por cada un argentino hay 2 psicoterapeutas. Мы даже в латиноамериканском сообществе так шутим, говоря, что на каждого аргентинца приходится 2 психотерапевта. En Argentina. В самой Аргентине. En Argentina, ir a terapia de cualquier tipo está de moda. А в Аргентине посещать терапию любого рода сейчас это самый пик популярности. Tú puedes subir a un taxi y el taxista comenzar a hablarte de Freud, de Jung o de cualquier tema de terapia. Вы можете сесть в такси, таксист вам начнет рассказывать про Фрейда, про Юнга и про разные виды терапии. Hay mucha cultura psicológica en ese país. В Аргентине культура, связанная с психологией и с терапией, очень развита. No ocurre así en el resto de Latinoamérica. В остальных странах Латинской Америки подобной ситуации нет. Yo tengo la necesidad de estar muy enterado de todo Latinoamérica porque actualmente soy el presidente de la Asociación Latinoamericana. Мне приходится по долгу службы быть в курсе всего происходящего на латиноамериканском континенте, потому что сейчас я возглавляю Ассоциацию психотерапевтов в Латинской Америке. La Asociación Latinoamericana de Psicoterapia Existencial. Латиноамериканскую ассоциацию экзистенциальной терапии. En el resto de nuestros países, la psicoterapia en general, de cualquier tipo, tiende a verse como algo solo para locos o solo para gente con muchos problemas.
А в остальных странах латиноамериканского континента любой вид психотерапии рассматривается как нечто, предназначенное только для людей с отклонениями в развитии, только для людей, у которых очень много проблем. Ujú. Aunque esa situación está cambiando lentamente, pero está empezando a cambiar quizá a partir de este siglo. Однако эта ситуация постепенно начинает меняться, и изменения стали заметны именно вот в нашем с вами веке. Según los países, es el tipo de terapia que tiene más éxito o que tiene más bien recibimiento, un buen recibimiento. Perdón, ¿lo podría Según repetir? el país, sí, según los países, es el tipo de terapia que es mejor recibida. Estamos hablando de psicoтерапия, ¿sí? Sí, según los tipos de psicoterapia. Мгм. И сейчас пока вот психотерапия — это наиболее такой широко встречающийся тип терапии в большинстве стран. Постепенно он начинает приобретать все больше популярности и больше адекватности встречать у людей. Por ejemplo, en países como Colombia, Ecuador, Perú, Guatemala, Например, в Колумбии, Эквадоре, Перу и Гватемале. el modelo más fuerte es el modelo cognitivo-conductual. В этих странах, Колумбия, Эквадор, Перу и Гватемала, наиболее часто встречающийся вид терапии когнитивно-поведенческая. Ujú. En México, por otra parte, al igual que en Brasil, el enfoque más fuerte es el psicoanalista, los analistas. Мгм. В Мексике и в Бразилии, например, наиболее часто встречается именно аналитическая терапия. Ujú. En México podría decir que de cada 10 terapeutas, 6 son analistas. В Мексике на 10 из 10 терапевтов 6 будут психотерапевтами, психоаналитиками, простите. Ujú. En los otros 4 se divide entre los cognitivo-conductuales Мгм. y la amplia gama de terapeutas humanistas existenciales. Ага. Остальные 4 здесь, остальные 4 терапевта будут представлять либо когнитивно-поведенческое направление, либо гуманистическое, либо экзистенциальное. Ujú. Curiosamente, la terapia cognitivo-conductual tiene mucho éxito en México, pero solo en ciertos sectores sociales. Любопытно, что в Мексике когнитивно-поведенческая терапия пользуется очень большой популярностью, но в строго определенных социальных кругах. Ujú. Eso ha producido que se mantenga únicamente en esos grupos fuerte, pero fuera de esos grupos es muy débil. Из-за этого этот вид терапии популярен только вот в узких кругах, а за пределами этих общественных, социальных слоев, социальных кругов он совершенно не популярен. Sin embargo, solo la terapia cognitivo-conductual tiene cabida en hospitales y clínicas. И здесь я также хочу заметить, что когнитивно-поведенческая терапия применяется в клиниках, госпиталях, больницах. Ujú. Los analistas, los gestaltistas, los humanistas y los existenciales Остальные категории — психоаналитики, гештальт-терапевты, гуманисты и экзистенциальные терапевты ujú, estamos más o en la práctica privada o a nivel social, a nivel social, ¿a qué te refieres? con grandes grupos o con Grandes grupos. comunidades. Ujú. Мгм. Остальные группы терапевтов чаще всего занимаются либо частной практикой, либо в больших группах. Ujú. En México, la terapia Gestalt es muy popular. В Мексике довольно популярна гештальт-терапия. Ujú. Es, digamos, a nivel de popularidad, la segunda después del psicoanálisis. По уровню популярности гештальт-терапия занимает второе место после психоанализа. Ujú. Pero en comparación con el psicoanálisis sigue siendo pequeñita.
Но в сравнении с психоанализом по-прежнему гештальт-терапия не настолько популярна, она менее популярна. Ujú. Em, la terapia cognitivo-conductual está teniendo un crecimiento por el énfasis que le están dando a la investigación. Когнитивно-поведенческая терапия сейчас набирает популярность, становится все более, на нее обращают все более и более внимание из-за того, что ей придают большое значение в исследованиях. Pero como en México lo más popular son los psicoanalistas, Но поскольку в Мексике самая популярная категория терапевтов – это психоаналитики, los psicoanalistas son muy críticos, muy agresivos con los cognitivo-conductuales. они довольно критично и зачастую агрессивно воспринимают представителей когнитивно-поведенческой терапии. Les llaman los mecánicos de la terapia. Они их называют механиками, условно говоря, обзывают их. Ujú. Dicen que intentan hacer de la terapia un trabajo de ingeniería. По мнению психоаналитиков, представители когнитивно-поведенческой терапии стараются превратить сам процесс психотерапии в такой, знаете, в инженерию, в сбор конструктора какого-то. Ujú. Y eso ha hecho que los cognitivo-conductuales permanezcan poco populares. Из-за такого давления со стороны психоаналитиков когнитивно-поведенческая терапия пока не настолько популярна. A pesar de que, como comenté al principio, son los únicos que tienen entrada en los hospitales. И это при том, что, я вернусь к тому, о чем уже сказал, только когнитивно-поведенческие терапевты имеют доступ в больницы, в госпитале. Espero haber cubierto la respuesta. Надеюсь, я ответил на ваш вопрос. Можно я спрошу простой вопрос? Sí, una pregunta simple. Ujú. Продолжение. Так как я занимаюсь продажами, мне просто стало любопытно насчет Аргентины, если насколько доступна получается психотерапия, что люди могут это достаточно свободно себе позволить. Светлана, правильно ли я понимаю ваш вопрос? Насколько Ну, хотела, доступна да, узнать, психотерапия в насколько Аргентине? доступна стоимость Да, на мгм. психотерапии в Аргентине, что люди могут легко себе так ее Позволить, да. Has dicho que en la Argentina la psicoterapia está muy de moda, está muy popular. ¿Qué tan asequible es que tanta gente se lo puede permitir? ¿Cómo son, digamos, los precios o cómo es ese tema? Ujú. La gama es inmensa. Ujú. Sí, ну, диапазон цен совершенно огромный. Ujú. Hay, por supuesto, terapeutas, analistas que solo son accesibles para gente de clases socioeconómicas muy altas, pero Безусловно, también hay algunos que trabajan con clases socioeconómicas bajas. Discúlpame, por favor. Ujú. Безусловно, есть терапевты, которые работают исключительно с клиентами из высоких слоев общества, с клиентами высокого достатка, но довольно большая категория специалистов работает и с представителями среднего класса, с представителями более низших слоев общества. No te preocupes, Paulina. Ujú. Y ocurre también algo en Argentina como ocurre en México. И в Аргентине происходит примерно похожая ситуация с Мексикой. Que la mayoría de los terapeutas que trabajamos en práctica privada Большинство терапевтов, которые занимаются частной практикой, siempre reservamos un espacio de tiempos para trabajar con gente de clases socioeconómicas bajas. терапевты, которые занимаются больше частной практикой, зачастую оставляют определенный временной слот для того, чтобы работать также с представителями из не самых высоких слоев общества. Por ejemplo, el 80% de mi práctica clínica, de mi práctica privada, es bien pagada. Приведу вам пример. 80% моей клинической практики оплачивается достаточно хорошо. Y un 20% de mi práctica siempre lo reservo para personas de bajos recursos. И 20% своей практики я всегда отвожу для людей с не очень высоким уровнем достатка.
trabajando a muy bajos costos o incluso con ciertos intercambios laborales. Я работаю за не очень большие деньги или даже иногда на такой бартерной основе, именно что касается каких-то навыков рабочих, услуг в этом смысле. Ujú. Por supuesto, el asunto de que haya un intercambio laboral no necesariamente es bien visto por la comunidad psicoanalítica. Здесь я должен сделать оговорку о том, что такой вот рабочий обмен, такая своеобразная бартерная форма работы с клиентами зачастую вызывает довольно критические взгляды со стороны аналитического сообщества. Pero fuera de la comunidad psicoanalítica, en México la gran mayoría de terapeutas hacen intercambios con sus pacientes. Но если мы возьмем любую другую категорию терапевтов, не психоаналитиков, в Мексике, например, очень многие специалисты занимаются вот таким, да, условно говоря, трудовым обменом со своими клиентами, со своими пациентами. Quizá esto tiene que ver con que provenimos de una cultura en donde todavía hoy en día se practica el trueque. ¿Entiendes eso, Paulina? ¿Trueque? Sí. Это связано с тем, что мы происходим из культуры, в которой до сих пор система натурального обмена очень эффективна. En donde a veces algunos pacientes pagan su terapia con un pastel, con fruta que recolectaron de su granja. Когда за услуги терапевта его пациенты платят ему, например, пирогом, фруктами, которые они собрали у себя в саду, или любыми какими-то другими продуктами, да, натурального хозяйства, скажем так. Exacto. Спасибо большое, это просто чудесно. Продукты натурального хозяйства за психотерапию – это отличная идея. Gracias por tu Мне это respuesta. нравится. Buenísima la idea de trueque, de traer las cosas de tu huerta para tu terapeuta. Me gusta Ну, mucho. это здорово, что люди могут себе позволить на самом деле, потому что мне кажется, что у нас это далеко не каждый человек все-таки может позволить. И опять же, стоимость может быть низкая, и это сложно найти квалифицированную помощь, да. И это замечательно, что Яки такой специалист, который тоже предоставляет помощь людям, которые не могут заплатить высокую стоимость. Es hermoso porque en Rusia, por ejemplo, no todos nos lo podemos permitir. Y, por ejemplo, si ves un costo bajo de los servicios del terapeuta, te pones a dudar de la calidad de especialista. Y es muy hermoso escuchar que tú, con tu experiencia, con lo gran especialista que es, tienes estos unos 20% de tu práctica que lo dedicas a trabajar con la gente de ingresos bajos. También otra cosa que hacemos en México, que me imagino que es igual también en Rusia o en otros países. Есть еще одна вещь, которую я хочу прокомментировать, и мне кажется, в этом смысле это явление встречается не только в нашей стране, но и в России или в других странах. Es que los terapeutas que están en proceso de formación están obligados a trabajar durante un año ofreciendo un cierto número de horas en servicio social. У нас те терапевты, которые в данный момент обучаются, готовятся стать терапевтами в будущем, обязаны 1 год посвятить определенное число часов своей работы тому, чтобы вот работать именно, заниматься вот этим социальным трудом, то есть также работать с малообеспеченными людьми или выполнять какие-то другие социальные работы в рамках своей области знания, области работы. Y aunque es real que son terapeutas novatos y que desde ahí entonces están cobrando muy poco. Все понимают, что это молодые специалисты, поэтому им платят достаточно, не то чтобы много,
Ujú. Ellos están obligados a estar en supervisión bajo, bajo una persona especialista. За ними в обязательном порядке наблюдает супервайзер, специалист с опытом, специалист уже признанный. Y el especialista que les supervisa vigila que se lleve un buen proceso terapéutico, aún siendo novatos. И этот супервайзер, этот специалист в обязательном порядке следит за качеством предоставляемых услуг. То есть он всегда отслеживает, чтобы его молодой специалист обеспечивал по возможности высокий уровень терапии, высокий уровень услуг для своих клиентов. De esa manera también podemos llegar a más gente que puede necesitarlo, pero quizá no tenga el dinero para pagarlo. Это также способ, который нам позволяет охватить как можно больше людей, нуждающихся в терапии, но которые по той или иной причине не могут себе этого позволить. Una última forma que también se usa И последний момент, последняя форма работы, которую я прокомментирую, es a través de la terapia grupal, групповая терапия. en donde, por ejemplo, muchos colegas, y como yo, muchos colegas trabajan con un esquema también de 80%, 20%, 80-20. Что касается групповой терапии, то много моих коллег, как и я, в этом смысле работают по вот этой схеме 80% и 20%. Por ejemplo, si se trata de un grupo de 10 personas, quizá hay 8 personas que pagan la cuota de grupo y 2 personas que no pagan y que pueden acceder al grupo. Если в группе 10 человек, то, предположим, 8 платят полную стоимость за терапию, и 2 человека не платят, но также принимают участие в групповой консультации. Hagan solo lo que pueden pagar. Или они могут заплатить столько, сколько могут. De alguna manera, el grupo completo sabe esa condición y el grupo acepta que de alguna manera es como si entre todos ofrecieran una beca a esas personas. Все участники группы знают, что работа происходит именно в такой форме, и получается, вы знаете, как будто бы все участники группы дают стипендию тем двоим, у которых нет возможности заплатить полную стоимость. Y algo que hemos visto es que la experiencia del altruismo, de darle a otros, también puede ser muy sanadora. И мы заметили, что такой альтруистический опыт, когда ты отдаешь другим людям что-то, очень имеет терапевтический эффект, он как бы исцеляет людей. Es como un recordatorio de que podemos hacer algo unos por otros, que podemos hacer algo por los demás. Это такое своего рода напоминание, что мы можем друг другу помочь и сделать что-то хорошее для другого человека. Gracias por la pregunta. Спасибо большое за ваш вопрос. Спасибо. Gracias. Коллеги, есть какой-нибудь вопрос вот в продолжении темы, потому что я хочу спросить вот про семинар, который планируется. Тогда спрашиваю. У нас в конце июля Яки будет проводить 2-дневный семинар «Вызовы философско ориентированной психотерапии». И хотелось бы у него уточнить, про что это будет семинар, то есть какие там вопросы будут подниматься и чего ждать участникам. Jackie, la pregunta que va sobre el seminario que vas a hacer a finales de julio, y el tema sería los retos de la terapia con la orientación filosófica. Te pregunto 2 cosas. Una, ¿qué preguntas, qué cuestiones vas a abordar durante el seminario? Y la segunda pregunta, ¿qué es lo que tienen que esperar los participantes de ese seminario? Muy buenas preguntas, Yuri. Muchas gracias. Юрий, спасибо, очень хорошие вопросы. En principio, el seminario va a intentar apuntar a clarificar que hay diferentes formas de hacer terapia. Для начала на семинаре я постараюсь прояснить, что существуют разные формы проводить терапию. Y que para mí
Todas estas formas son válidas, incluso aunque puedan parecer contradictorias entre ellas. И, на мой взгляд, каждый из этих способов, каждая из этих форм имеет место быть, каждая ценна, хотя иногда может показаться, что они друг другу противоречат. Tener claridad de las diferentes formas de terapia puede clarificarnos muchas de las discusiones que en ocasiones hay entre los diferentes terapeutas. Как только мы понимаем, сколь разнообразны способы, сколь разнообразны формы терапии, это нам позволяет избежать каких-то острых конфликтов и споров между специалистами, представителями разных направлений. Puede incluso facilitar el diálogo entre diferentes formas de terapia y que aprendamos unos de otros. Это даже может помочь нам наладить диалог между разными формами терапии и взаимно обогатиться, научиться чему-то у других специалистов. Ujú. Entonces, durante el seminario, mi intención es que comencemos viendo cuáles son las diferentes formas de hacer terapia, ujú, y a partir de ahí ver cómo sería una terapia orientada filosóficamente. Мгм. Итак, в первую очередь, моя задача показать, что существуют разные формы терапии. И второй момент, который из этого вытекает, как, на мой взгляд, может выглядеть философски ориентированная терапия. Una vez al hablarles de cómo sería una terapia orientada filosóficamente, les voy a proponer una forma, porque hay varias, pero una forma de orientar filosóficamente la terapia. И как только мы поймем, какая она, да, философски ориентированная терапия, я предложу участникам одну форму, их несколько, я предложу один вариант, как ориентировать терапию на философию, сделать ее философски ориентированной. Porque incluso los cognitivo-conductuales pueden estar a veces muy orientados filosóficamente. Потому что даже когнитивно-поведенческая терапия порой может быть очень даже философски ориентированной. Ujú. Pero la orientación filosófica que les voy a proponer va a estar fundamentada en la fenomenología existencial. Эта ориентация на философию будет базироваться на экзистенциальной феноменологии. Ujú. Porque me parece que es la que tiene más elementos para proponernos un enfoque filosófico de la terapia. Потому что, на мой взгляд, экзистенциальное мышление включает в себя намного больше элементов, которые мы можем применить к терапии. Y si alguno de los asistentes considera algo distinto, И если кто-то из участников предположит что-то иное, если у него возникнет какая-то иная точка зрения, de cualquier manera podrá servirse o aprovechar los conocimientos existencial fenomenológicos aplicados en su propio campo. или если это будет представитель какого-то другого направления, он всегда сможет использовать вот те знания, которые я попытаюсь дать на семинаре, и применить эти концепции, эти идеи к своему направлению. A partir de ahí, quisiera enfatizar cómo es un desafío para el paciente, para el terapeuta y para la cultura un modelo filosófico. Я бы хотела на семинаре особенно подчеркнуть, что как для пациента, так и для терапевта, и для культуры в целом отношение к терапии, взгляд на терапию через призму философии – это самый настоящий вызов. Y es un desafío porque nos invita a mirar a los otros, al mundo y a nosotros mismos de manera diferente. Почему я называю это вызовом? Потому что такая точка зрения, такая позиция нас призывает посмотреть и на себя самих, и на окружающий мир абсолютно другими глазами, абсолютно под другим углом. En un mundo en el que parece que lo único válido y valioso es lo mecánico o científico, В мире, где мы воспринимаем ценным только нечто механическое и техническое, recuperar la filosofía puede ser algo profundamente enriquecedor.
сам факт возвращения себе философии может очень обогатить нас. Ujú. No para eliminar lo científico necesariamente, И речь не о том, что мы исключаем механические, технические аспекты из нашей картины мира, из нашего воззрения. sino para enriquecerlo. Но философию мы используем для того, чтобы обогатить наше мировоззрение и точку зрения на вот эти механические, технические аспекты. Aunque también existe la posibilidad de que alguien, como es mi caso, se incline por completo hacia un enfoque filosófico. Хотя в то же время существует вероятность, что кто-то из участников семинара, как я в свое время, целиком и полностью решит посвятить себя вот этому философскому подходу к терапии. Ujú. Un enfoque que nos invite a mirar diferente. К подходу, который призывает нас посмотреть под другим углом на разные вещи. Entonces, los asistentes a este seminario van a poder, primero, comprender las diferentes formas de hacer terapia desde un esquema muy sencillo. Итак, участники семинара, во-первых, смогут понять, что есть различные формы осуществления терапии. Ujú. Segundo, les voy a invitar a que cuestionemos qué es realmente, qué significa realmente lo terapéutico. Во-вторых, я буду призывать к тому, чтобы мы задали себе вопрос, что для нас терапия, что она для нас такое. Con el objetivo de ampliar nuestra mirada de lo que es realmente lo terapéutico. Цель этого вопроса расширить наше видение терапии, наше понимание терапии. Tercero, van a poder conocer en qué consiste un enfoque más filosófico. В-третьих, участники семинара познакомятся с философским взглядом на терапию и поймут, в чем он заключается. Ujú. Cuarto, van a poder tomar elementos filosóficos para su propio estilo, para su propia práctica profesional o incluso para su vida. И в-четвертых, они смогут научиться применять эти философские элементы как для своей практики профессиональной, так и для жизни. No necesariamente los elementos filosóficos que yo les aporte, sino los que hayan aprendido y seguirán aprendiendo en su vida. И речь не о том, какие философские элементы назову на семинаре я. Они смогут любые свои знания философии, полученные до или после, применять и к практике, и к жизни. Una quinta posibilidad para los asistentes es que vean lo que una filosofía fenomenológico-existencial puede ofrecerles. Пятый пункт. Они смогут увидеть, что предлагает феноменология и экзистенциальная философия для них. Ujú. Y desde ahí poder enriquecer su práctica, ya sea existencial o no. И исходя из этого, они смогут обогатить свою практику. И неважно, придерживаются они экзистенциального направления или какого-то другого. Ujú. Y una sexta posibilidad de ventaja para los asistentes И шестой пункт, шестая моя цель, или назовите это шестым бонусом для слушателей семинара, es que algunos reconozcan en el desafío filosófico y fenomenológico en particular, заключается вот в чем. Присутствующие на семинаре смогут оценить, что экзистенциальная философия и феноменология, que reconozcan en ello que ahí es en donde habita su corazón. это именно тот раздел человеческой мысли, который ближе всего к их сердцам. Algo que he observado impartiendo este tipo de seminarios en diferentes lugares del mundo Когда я этот семинар проводила в других странах мира, я заметил, es que los asistentes a veces terminan diciendo, esto es lo que siempre he pensado, pero no sabía cómo decirlo.
Очень часто мне участники семинаров говорили, я всегда это знал, но до сих пор не мог найти способ это выразить. Esto es lo que siempre he querido, pero no sabía que existía. Я всегда хотел именно этого, но я даже не знал, что это существует. O esta es la manera como yo trabajo terapéuticamente, pero me sentía culpable por trabajar de esta forma. Или я всегда так работаю со своими пациентами, но я чувствовал какую-то вину за то, что работаю именно так. Entonces, puede darles a los asistentes un panorama en el que se apoyen, ya sea para enriquecer su práctica o para fortalecerse como practicantes de esa forma, de ese modelo. И таким образом, я надеюсь, что мой семинар предложит участникам своеобразную панораму различных взглядов и точек зрения, на которую они смогут опираться либо для того, чтобы обогатить свою практику, либо для того, чтобы утвердиться в том, что они все делают правильно. Ujú. Por último, durante el seminario, como voy a hablar de fenomenología existencial, И, наконец, во время семинара, поскольку я буду говорить о феноменологии экзистенциальной мысли, ujú, pienso detenerme un momento a describir de manera general y práctica qué es eso de la fenomenología existencial. я планирую в общих чертах, но довольно подробно объяснить, что это вообще такое за феноменология и экзистенциальная философия. Ujú. Porque en mi experiencia hay muchos mitos en torno a comprender bien qué es la fenomenología existencial. Потому что я столкнулся с тем, что феноменологию экзистенциальной философии окружает очень много мифов. Ujú. Y entonces parte del seminario está dedicada a, de manera genérica, clarificar a qué nos referimos por eso. И поэтому часть семинара я отвел для того, чтобы в общих чертах дать как можно более доступное объяснение того, о чем, собственно говоря, идет речь. De esta manera, las personas, los asistentes, pueden encontrar aspectos concretos y prácticos de aplicación. Это поможет участникам семинара получить конкретные и практические идеи, на которых они смогут основываться. Ujú. Ya sea para su vida particular o para su vida profesional. И эти идеи, эти конкретные понятия и явления, о которых я буду говорить, помогут им как в личной жизни, так и в профессиональной практике. Ujú. Gracias por la pregunta de nuevo. И еще раз спасибо, Юрий, за ваш вопрос. Спасибо за ответ, потому что теперь только с нетерпением хочется попасть на этот семинар. Хочется прояснить вот два момента, чтобы мы могли это грамотно донести до участников. Первый вопрос, вот если я правильно услышал Яки, что этот семинар подходит для терапевтов всех направлений. И второй вопрос, что он под вызовами подразумевает именно те вызовы, которые дает вот философско ориентированная психотерапия в практике терапевта. То есть что она может привнести. Это не те вызовы, которые вот само вот это направление феноменологически ориентированное сейчас претерпевает. Gracias a ti por la respuesta, porque ahora con mucha impaciencia esperamos a que empiece ya el seminario para poder escucharte. Y para clarificar y después manifestarlo a los futuros asistentes, te quiero preguntar dos cosas. Una, según te entendí, el seminario es válido para los terapeutas de todas las ramas, ¿es cierto? Ujú. Sí, tiene un poco un objetivo parecido a mi libro. Да, это, значит, отвечая на ваш первый вопрос, Юрий, это верно, семинар подходит для представителей всех направлений, и в некотором смысле его цель такая же, как и у моей книги. En el sentido de que, aunque mi principal objetivo
está en los terapeutas existenciales, хотя основная аудитория, на которую я ориентируюсь, это экзистенциальные терапевты, mi desafío es presentarlo de tal manera que pueda ser útil para cualquier terapeuta de cualquier orientación, лично я для себя ставлю задачу сделать семинар доступным и полезным для представителей всех направлений, porque incluso sea benéfico para la propia vida. потому что, на мой взгляд, это может быть полезным даже без относительно профессиональной практики. En la perspectiva existencial fenomenológica que yo practico, В том, что касается феноменологической терапии, которой я также занимаюсь, es importante establecer diálogo y lazos de posible conversación con otras formas de pensar. я считаю важным установить контакт и способ общения с другими направлениями, другими формами мышления. No para imponerles la forma fenomenológica, sino para que vean que es enriquecedora para ellos también. Вовсе не для того, чтобы навязать другим специалистам мою теорию, мою точку зрения, а для того, чтобы показать, что она может быть полезна кому-то еще. Aún si siguen trabajando y viendo la vida desde una mirada psicoanalítica o cognitivo-conductual. Даже если после этого специалист по-прежнему будет придерживаться воззрений, да, характерных для аналитического сообщества или для когнитивно-поведенческого. De la misma manera que los terapeutas existenciales, sin tener que cambiar nuestra forma de pensar, А также и мы, экзистенциальные терапевты, не обязаны менять устоявшуюся точку зрения. podemos enriquecernos de leer o asistir a algún curso que ofrezca algún analista o algún cognitivo-conductual. И тем не менее мы все равно можем продолжать развиваться и обогащать свой багаж знаний за счет того, что мы посещаем разные курсы, которые дает, например, представитель аналитической терапии. Me gustaría darte un ejemplo. Я приведу пример. A mí me gusta tocar la guitarra. Я очень люблю играть на гитаре. Estudio guitarra desde hace aproximadamente 15 años. Гитарой я занимаюсь примерно 15 лет. Y mi maestro de guitarra me sugiere que de vez en cuando И мой преподаватель предлагает мне время от времени, si quiero mejorar mi ritmo en la guitarra, для того, чтобы я мог улучшить чувство ритма, когда играю на гитаре, toque un poco de tambores, toque un poco de percusión. немножечко поиграть на барабанах, взять какой-нибудь еще ударный инструмент, para que sienta más en mi cuerpo la estructura rítmica. и тогда я даже в теле научусь ощущать вот эти ритмические структуры. Eso no significa que me voy a convertir en un percusionista. Это не означает, что я при этом превращаюсь в перкуссиониста. Voy a seguir siendo guitarrista. Я так и останусь гитаристом. En otras ocasiones, cuando necesito poner más atención a una armonía o melodía, Но если возникнет ситуация, при которой мне нужно особое внимание обратить на гармонию, на мелодию, mi maestro me sugiere que escuche piano. в этом случае мой преподаватель мне предлагает послушать фортепианные записи, Para que ponga más atención en la melodía y en los acordes. и тогда я внимательнее слушаю, внимательнее отношусь к тому, какие аккорды там возникают, какие гармонии. Y pueda enriquecer mi manera de tocar guitarra. И это поможет мне сделать мою игру на гитаре лучше. Creo que con las terapias puede ocurrir algo parecido. Я думаю, что в терапии тоже можно добиться нечто, в некотором смысле, подобного эффекта. Aunque mi seminario estará dirigido principalmente a guitarristas, Хотя мой семинар ориентирован по большей части на гитаристов, los percusionistas y pianistas son bienvenidos.
Я буду рад видеть и перкуссионистов, и пианистов. Ujú. Había la segunda parte de la pregunta. Has dicho que has mencionado los retos y según te entendí, se trata más bien de los retos de la terapia orientada a la filosofía, ¿sí? Perdón, directamente para la práctica terapéutica, y no se trata de los retos que existen dentro de la terapia fenomenológica. Ujú. Sí, son los retos que una mirada fenomenológica nos provoca. Мгм. Что касается второй части вашего вопроса, речь идет о вызовах, которые перед нами ставит именно феноменологический взгляд, феноменологическое направление. Sin embargo, en toda conversación siempre hay algo recíproco. Но в любом разговоре всегда происходят какие-то взаимные вещи, Porque toda conversación es co-construida, es una co-construcción. потому что любой разговор — это, условно говоря, творение двух сторон. De tal forma que, aun cuando mi principal mirada está sobre el desafío que plantea esta mirada en nosotros, И хотя я в первую очередь интересуюсь тем, какие вызовы вызывает, какие вызовы перед нами ставит, именно перед нами ставит феноменологическая терапия, siempre en los seminarios los asistentes se sienten interesados en este segundo aspecto que tú mencionas. всегда на моих семинарах участники интересуются вторым вот этим аспектом, который вы упомянули. Cómo se presentan situaciones particularmente difíciles y desafiantes cuando intentamos practicar con esta mirada. Ведь когда мы начинаем проводить терапию, учитывая именно вот эти феноменологические, да, воззрения, идеи и концепции, возникают сложные ситуации с этим связанные. Porque tratar de mirar de esta manera también hace que haya situaciones particularmente complejas y difíciles. Потому что, стараясь смотреть на вещи с этой точки зрения, мы так или иначе сталкиваемся с довольно сложными ситуациями. Friedrich Nietzsche decía que si te atreves a mirar al abismo, Ницше говорил, смотри в пропасть. Si te atreves a mirar al abismo, te sorprenderás descubriendo que el abismo te mira a ti fijamente a los ojos. Смотри в пропасть, и в какой-то момент ты поймешь, что пропасть смотрит в тебя. De tal manera que querer abrirnos al desafío de una mirada existencial o una mirada filosófica. Поэтому само желание открыться новой точки зрения, в нашем случае экзистенциальной терапии, феноменологической терапии, en automático nos desafía con situaciones específicas complejas. автоматически ставит перед нами сложные ситуации, сложные задачи. Entonces, aunque yo no pienso hablar en específico de estas segundas, И хотя я не намерен уделять большое внимание вот этой второй части, estoy abierto a que aparezcan en los asistentes. я, в общем-то, готов к тому, что какие-то сложности и подобные вызовы возникнут у наших слушателей семинара. Porque es muy común que aparezcan. Потому что довольно часто они и возникают. Es el abismo mirándonos de vuelta a nosotros. Когда пропасть начинает смотреть на нас. Спасибо большое за ответ. Gracias por tu respuesta, Яки. Спасибо, Яки.
Ну, я думаю, что даже если хотя бы что-то из этих огромных 7 целей, да, будет реализовано, это уже будет хорошо. Te Само по agradezco, себе можно рассматривать как вызов. te agradezco por la presentación y si conseguimos alcanzar, aunque sea uno o algunos de estos 6 objetivos que has mencionado, sería para nosotros ya un gran logro y una gran ventaja. Mm. Gracias, Sergey. Ten por seguro que voy a poner todo de mí para conseguir los 6. Сергей, спасибо вам. А со своей стороны хочу сказать, что я постараюсь, чтобы все озвученные цели, все 6, были достигнуты. Ujú. Y confío en que a través del encuentro con los asistentes, incluso quizá aprendamos algo que en estos momentos ni nos imaginamos. И я уверен, что во время семинара, когда мы познакомимся с нашими участниками, мы все узнаем что-то такое, что для нас будет настоящей революцией, прорывом, чего мы до сих пор ни разу не видели. Мы ориентировались на экзистенциальных терапевтов, на тех, кто уже принимал какое-то участие в семинарах, или на тех, кто проходил у нас обучение. Но после нашей беседы, да, я думаю, что мы расширим рамки. Это всегда, ну, специалисты, психологи и психотерапевты. Вот. Но теперь, когда у нас больше информации, да, я думаю, что мы привлечем, у нас много и специалистов, которые работают в гештальт-подходе и в других подходах, и мы постараемся за оставшееся время привлечь максимально разнообразную публику. И мне кажется, это как раз очень здорово, потому что мы тоже пытаемся в России развивать экзистенциальное направление, и таким образом мы сможем познакомить с этим большее количество специалистов, тех, кто не работает еще в этом направлении. Me gustaría decir aquí que justamente esa es también parte de mi objetivo. Здесь я хочу добавить, что в том числе это одна из моих целей. Pensé que al ser las primeras ocasiones que estoy trabajando en Rusia, sería conveniente abrirlo a al mayor público posible. Я подумала, что раз уж я впервые работаю в России с российскими коллегами, было бы очень здорово познакомить как можно больше людей с этим направлением. Además de que es importante que la gente conozca la perspectiva existencial, porque lo que yo he visto es que es muy poco conocida en cualquier parte del mundo. Я обратила внимание, что во многих странах мира с экзистенциальной терапией пока не очень знакомы. Мне бы хотелось эту ситуацию изменить и, наоборот, познакомить с ней как можно больше профессионалов. Это просто 100% попадание, мы то же самое хотим. Lo mismo queremos hacer nosotros y lo que dices lo compartimos a 100%. Además, creo que a veces no logramos hacerlo porque entre las corrientes terapéuticas suele haber una especie de competencia en vez de diálogo. Мне кажется, что одна из причин, по которой нам пока не удается этого добиться, заключается в том, что между разными направлениями терапии существует своего рода конкуренция. Y soy un profundo creyente de que podemos comenzar a dialogar cada vez más. Как такового диалога пока нет, а я убежденный сторонник того, что именно диалог приводит нас к гораздо более положительным результатам. Стоит как можно больше усилий прилагать к тому, чтобы налаживать диалог между представителями разных направлений. Es al menos algo que me gustaría Вот intentar. одна из идей, Это в том числе один из моментов, который я бы очень хотела постараться со своей стороны сделать. Одна из идей, когда мы создавали центр, тоже делать разные направления. Cuando estábamos creando nuestro centro, una de las ideas principales era reunir cuanto más ramas mejor. И Claro. таким образом специалисты, которые проходили, например, уже гештальт или еще что-то, да, им понравились программы, они тоже часто пробуют и
смотрят какие-то другие методы и направления, знакомятся с ними. Поэтому это очень здорово. Mm, Me da mucho gusto ver que estamos en la misma línea y con el mismo horizonte. Я очень рад, что мы, так сказать, на одной волне и смотрим в одном направлении. У нас получилась очень обстоятельная беседа. Мы благодарны Яке, да, за такое погружение в тему. Я благодарю коллег, я благодарю Яке, конечно, Полина, большое спасибо. Но я надеюсь, что мы приближаемся к какой-то такой очень важному этапу. Я надеюсь, что у нас все пройдет хорошо, и мы будем развиваться дальше. Una pregunta más para ti, Polina. Sí, sí, dime. ¿Cómo digo en ruso muchas gracias? En ruso, muchas gracias se dice también en dos palabras. Большое, спасибо. Большое Большое, спасибо. спасибо. Sí, ¿Es correcto? es correcto. Большое спасибо.